книга псалмов с иврита Вера Горд. Псалом 119. Часть 12. Ламед. Легким облаком букв в небесах вижу, Господи, слово Твое. Ниже горы и кедры, Ты сам близ души, там, где вопль затаен. Что в строительных было лесах в дни творенья, устойчиво днесь, свод небес, свод ветвей, стены скал, человек вдоль дорог. Твой я, да оживи меня, Бог, до сверхжизни волшебной Твоей. Ставя павшего на ноги, Бог, оживлял Ты меня столько раз силой рук, силой фраз. Погубить меня тщились, угас пыл и гонор врагов, отгорел, ибо яркость твоих вещих строк впрок впитав, мой зрачок излучал ее в злых, как пучок ублажающих солнечных стрел. Гор, со стен крепостных, из бойниц, совершенством любым зрю предел. Мысль твоя,